Всем привет, друзья мои. Вот, решил я сломать камин свой. Сломаю печку. Вернее, я уже ее сломал. Сейчас вам покажу. Ну вот исчезла, ну как исчезла, тяга есть, ну когда начинаешь затапливать, да, у нее как бы тяги нету, да. Я решил посмотреть трубу, разобрал там все и разобрал камин. Поеду сбегаю, Иришку заберу с работы, и сегодня пятница, короткий день, она во вторую. И, ну как, они в простые дни нарабатывают часы, а потом в пятницу, получается, меньше работают. Поеду быстро заберу, тем более она мне помочь должна будет, да. И покажу вам, все расскажу. Ну вот, разобрал я, короче, камин. Кстати, за одним покажу вам, как вот это чистится очень хорошо, да. Без всякой химии. Вот разобрал я камин, короче. Эту плату я в прошлом году менял. Этот профиль тоже я менял. Вот там столько засорилось. Сейчас все это вычищу. Ну и наверх, когда я полезу чистить, я вам покажу. Хотя я могу достать сейчас. Сейчас покажу. Вот так там выглядит. Свет и камера, конечно, плохо, да? Вот так. Сейчас посвечу. Сейчас я вам посвечу. А куда я дел? Вот в кармане у меня. Вот так-то. Да там чисто, там не грязно. Вот такая труба у нас, вот такой утеплитель толщины. Вот. И вот я снял утеплитель тоже. Ну, я в общем расскажу потом, как камин, какие разрешения надо как ставить. Вот есть такой пылесос у нас, каминный специально чистить, да, такой вот. Сейчас я им соберу там сверху все, а потом наверх полезу. Вот пока буду пылесосить, расскажу вам. Ну, короче, труба у нас идет двойная, потому что потолки у нас деревянные. И из-за этого, что перекрытие деревянное, нам нужно было вот эту стекловатую, которую я показал. Но это стекловатый утеплитель, я не знаю, что это такое. Но это чтобы снаружи труба, где возле потолка идет, чтобы она, ну, как сказать, не нагревалась, да. Чтобы, не дай бог, не случился пожар. Второе, это стекло, которое вот на полу его видно, там лежит под камином, потому что на полу у нас лежит ламинат. Стекло должно быть обязательно. Если не стекло, значит железное, ну, железо должно лежать, да. Ну, железо некрасиво, стекло красиво. Вот. И прежде чем вы камин, вы его сами не можете ничего с ним сделать, да. То есть сами вы не можете его поставить без разрешения. Вы должны вызвать. Здесь в Германии вызываешь. Значит, шорнштайнфегер этих трубочистов, он приезжает, самый главный ихний, смотрит все. Не так-то это просто. Аж жарко стало. Сейчас попробуем туда залезть и посмотреть, там, что там есть. Где-то что-то я там уронил. Вот. А так тут чисто. А там грязно. Надо чистить. Вот так вот чистить надо. Будем чистить сейчас. Короче, черный я чумазый. Почистил я там. Вставил. Теперь я хочу вот эти камни вытащить все тоже. И все прочистить. Подниму сейчас их, пропылесошу и на место поставлю. Вот этот камень в прошлом году ломался. И вот этот профиль уже перегорал. Я его уже сам новый делал, да. Вытащу, пропылесошу. Вот. Сперва вот эти камни надо все вытащить. Потом вот эти. Уже тоже зола засыпалась. И тепла будет больше идти. И лучше будет. А потом полезу туда наверх. Там попробую пропылесосить маленько и закрою. Вот так это все разбирается. Вот. Обслуживание котла, по-русски говоря. Эти камни не вытаскиваются, я забыл, их надо
медок вытаскивается. Но там почти нету ничего. Но я попробую сейчас вытащить, может быть. Нет, они не вытащатся, они сломаются. Да, им не хватит угла. Угла им не хватит, поэтому лучше пусть они стоят на месте. Иначе мы их вытащим, их потом не ставим. Вот, сейчас мы это дело все почистим. Это тоже снимается, но я не могу одной рукой. Сейчас все почищу вокруг, и можно ставить на место. Во, вот так вот я разобрался. Все это разбирается. Не надо пугаться, все это собирается. Вот, сейчас все это я соберу на место и покажу, как это будет выглядеть. Вот так получилось чисто. Так чисто получилось. И вот такие мои руки трубочистки. Такие. Сейчас я пойду помою руки. И потом полезем наверх. Пропылесосим. И потом помоем стекло. Так я его собрал. Вот. Почистить осталось. И наверх лезть. Сейчас посмотрел, у меня камера вся черная аж. Вот. Полезу наверх сейчас. Попробую. Получится у меня. Нет там. Чуть-чуть почистить тоже. Сообразил свет на голову надеть, а то с фонариком я лазил. Продолжая за разрешение, ну вот вызываете специалиста, он приезжает, вот нам, допустим, он померил, сколько должно быть стекло по краям, сколько от двери и какая должна толщина труба стоять, сколько должно быть изоляции, потому что это, ну как сказать, это должно быть точно сделано, да, поэтому камин мы не сдвинули ни влево, ни вправо. Он стоит точно там, где нам разрешили. И вот когда я выполню все требования, я опять вызываю, он приезжает, смотрит, и тогда только он дает мне разрешение на него, что я могу его топить. До приезда и до его разрешения, даже если вы установили все правильно, вы не имеете права даже его подтапливать вообще, даже бумажку зажечь не можете. Ну, это смотря какие у вас шоншайнфегеры, ну, то есть трубочисты, да. Вот. У меня, допустим, стекло не хватило 5 сантиметров. Ну, по идее, из размера, да, но он сказал, по 2,5 сантиметра на каждый край, это ерунда, типа, а другой бы сказал, нет, вот бери, ищи где хочешь, делай такое же, да. На кого пойдешь, на кого нарвешься. Ну, короче, вот так, камин самому нельзя устанавливать, только с разрешения ты должен установить, и с разрешения ты должен его пустить в эксплуатацию. Вот. И труба. В трубе должна стоять с нержавеющей стали труба. В самой трубе, вот уже дальше, в стене, которая обязательно должна стоять с нержавеющей стали. Не как в России у нас кирпича и все. Нет, должна вовнутрь вставлена быть с нержавеющей стали труба. У меня она так сделана. Ну, в принципе, вот и все. Итак, как чистим стекло? Берем салфетку, мочим водичкой. Вот. Набираем золы. Вот так вот. Чуть-чуть. И вперед чистить стекло. Вот так вот прямо золой. Никакой химии вообще не надо. Вот так вот. Чистим сперва. Хорошо. Ну, можно тряпочкой. Но лучше салфеточкой. Вот. Сейчас я ее переверну вот так вот. И протру. Чуть-чуть протру. Вот. И вытираю чистой салфеточкой. И дверка у камина будет у вас чистая и не покорябанная. Не нужна никакая химия. Быстро. Очень быстро, да? Я очки снял, поэтому плохо-то вижу, но в принципе пойдет. Сейчас посмотрим с другой стороны. Вот. Смотрите, как получилось. Вот так. Видели? 1 секунда, стекло чистое. Не надо никакую химию. Ну вот как-то так.
talk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Time that we get by with money we don't know. Pockets empty but hearts are full anyway. Hey.